начинает да, хотите, воскресенье не, нет извините пожалуйста мы защищали сцену 4 дня днем и ночью это не будет вахт, и не, понимать, это э, не это могли сцену все равно разобрали нас все попили мы за всех киевлян это делали потому что сцена это Киевлянам. Это единственная возможность вообще проводить вещи. Видите, у меня сейчас забирают микрофон, и у нас собственники Майдана, которые развалили собственно Майдан и продали его. Теперь мы не маргиналы, мы люди, которые четыре дня. Мы защищали цену и днем и ночью. Почему? И нам пытались... сказать, человек. много раз нападала ночью. И мы э, героическими усилиями у на нас было 30-40 человек, менялись. Никто об этом не знает. И сейчас, когда было вече, это было вече не наши. Это было вече сотников, которые провалили. Где их сотни? Сотен их нет. Они сами э, перехватили нашу инициативу, защиту Майдана. И теперь э, считают, что это они имеют. Они развалили все что надо было продать Она и развалить. Вас не было ночи а у нас. Теперь, последние две ночи вас не было. Я был тут. Я был тут. Последние две ночи. Так что пускай говорит. А теперь Майдан прейс... Сейчас Майдан Пресета это организация, которая ничего не сделала для того, чтобы сохранить Майдан. Она не объявляла даже о вече, которое было каждое воскресенье, о котором вы знали прекрасно. Вот. Мы, мы сейчас пытаемся организовать общественную организацию. Тех, кто защищал цену... Называемся Все, кто здесь зарабатывает деньги, а это большинство, кто сейчас выступает в 12 часов, мы не имеем ни копейки. Мы сами вкладывали, мы приносили друг другу продукты, чтобы держаться. Вот. Нам было очень тяжело, и киевляне нас не поддержали, к сожалению. Среди средств массовой информации сейчас принадлежат олигархам. Мы и всеми... здесь, здесь, здесь. единственная возможность сказать, что мы делаем и что ну, вас будет заблуждение о том, что вы видите. Стояли не за Европу, мы в Молдах стояли за то, как они живут. Это демократия, это возможность выступать с каждыми и уважение к нам, к гражданам нашего государства. Мы требуем уважения, наши журналисты не выполняют сейчас своих обязанностей. Сделали все, чтобы привод... говорить о Майдане, как о бомжатнике, хотя сами навозили сюда бомжей. Они сделали так, чтобы людей, которые боролись в этот день, им в лицо кричали, переодетые милиционеры, мю что они э, должны идти на фронт, хотя они защищали, которые были за Майдан. І в моїй Вот. Ті, хто это не видел, повірте, 600 собі банкам бігали по Майдану, крушили все, що можна крушить. Орган він має називатися Національний Собор. От, значить, Національний собор, він не обирається, а він делегується. Ми створюємо, ми створюємо територіальні громади, громади і тему. Делегуємо, не обираємо, а делегуємо в національний собор. Що будемо далі робити? Створити третій майдан. По-любому. Ну, Потрібно просто тепер. Як вам ця нова панська політика? Позор для нас в Чесно.